Вы сейчас чихали же, да? Нет. Я извиняюсь. Как делишки? Что? Вы сейчас же чихали же, да? Да. Что там, ФСБ не вербовало вас? Я сейчас, короче, думал о мате. У меня моей матери делали катаракту, короче. Моей матери делали катаракту, я сейчас думал об этом, и вы жестко чихали. Вас ФСБ не вербовало? Вы жестко прям чихали, сильно-сильно, но я видел это. Именно в определенные моменты. Ну, короче, ФСБшники надо мной издеваются с самого детства. И вот, короче, людей вербуют, чтобы те в самый определенный момент такой чихали. Или кашляли жестко, прям около меня там сидели. Извините, если что, да? Итак, здравствуйте, уважаемые друзья. Я хочу заснять сейчас такой момент, да? В общем, объяснение заснять свое, да, такое еще, к тому же, да? К этому же видео, в продолжении, да? Короче говоря, вот этот вот человек сейчас кашлял, он признался. Я в это время думал о том, что вот недавно, где-то лет 7-8 тому назад, если не больше, лечили моей матери катаракту, да? И в этом могли участвовать ФСБшники, которые издеваются надо мной. Вот. Как я начал, в общем, писать заявление, в общем, разбираться с ними, они начали, короче, пакостить моим родителям, да, уже тем моим. Ну, в общем, обошли с другой стороны. Прошу все высшие инстанции проверить все мои вот эти обращения, заявления, да, обработать. Как бы я сейчас думал об этом, да, был об этом, в общем, сейчас думал об этом. И, короче говоря, ФСБшники, когда я думаю о чем-то серьезном, да, вот ФСБшники начинают представлять людей, чтобы люди рядом кашляли, чихали и так далее. Жестко кашляли, жестко чихали. Когда я начинаю думать о чем-то серьезном, да, таком. Вот. Короче говоря, когда я начинаю думать о здоровье, да, своем, да, что-то там о здоровье своем думать, ФСБшники начинают вот заставлять людей, чтобы они кашляли, чихали. Начинают заставлять как-то что-то через телефон на них пишут, как бы обращаются, вербуют их и так далее, тому подобное. Вот. Короче, Амира Тимура выставляю, своего кумира, в телефон, да, там, ну,